испытательный полигон на Охте. Сегодня к традиционным девяткам и пятнашкам добавляем еще и пятерку. О тесте 300-го корпуса я уже рассказывал. Теперь будет 330s. Вначале Игорь проверит под пятнашкой свои задумки, но это отдельный разговор и тема для отдельного фильма. У нас же задача другая – поставить двухтактный MERCURY 5 с винтом 7,6 дюйма, родным винтом, пришедшим вместе с мотором из Бельгии, и посмотреть, как пойдет лодка. В объектив камеры попала только та часть заезда, когда я с банки пересел уже на палубу. С такой кормовой загрузкой лодка на прямой разгонялась более чем до 30 км в час. Из-за существенного смещения центра тяжести в корму при прохождении волны вполне предсказуемые колебания, но без сваливания в дельфинирование. В окне моментальной скорости, когда посмотрели уже на берегу, было даже 30,4 км в час. В основном скорость колебалась от 29,2 до 29,8. Лодка прекрасно управлялась без малейшего намека на боковое проскальзывание, с минимальным раскатом, позволяя закладывать любые виражи. Крен в сторону радиуса циркуляции просто по классике. Видно, как отлично работает днище, совершенно не прилипая к воде и не таща на себе ненужный вес. Лодка получилась очень ходкая, с великолепной управляемостью. У MERCURY 5 чуть короче дейдвуд и выше расположена антигравитационная плита, поэтому из-под него заметны брызги. Но направление этого потока назад, поэтому даже при ходе по ветру в кокпит ничего не залетало. Этот размер лодки подходит и для одного с пятеркой, такой комплект эгоиста, и для двоих. Но тогда на транец просится что-то от 8 лошадиных сил и выше. Испытания закончены. А умные головы продолжают морщить лбы, создавая новые проекты.